Розовое вино «Амфора» 2009 года на 50% состоит из винограда «Каберне Савиньон», на 30% «Мерло» и 20% «Сира», выращенного в Галилейских горах. После отжима мастер оставил кожицу виноградных ягод на 6 часов, которая придала вину розовый цвет. Амфора обладает несравненным фруктовым букетом и насыщенным нежным вкусом. Вино хорошо сочетается с рыбой, птицей, белым мясом, морепродуктами и овощами. Перед подачей на стол вино следует охладить до температуры 9-10 градусов.